Три. Добрый день, дорогие поклонники искусства нашего ансамбля, государственного ансамбля скрипачей Республики Саха-Якутия, виртуозы Якутии. Нашим концертом сегодняшним мы хотим поздравить всех жителей нашей многонациональной страны и нашей республики с государственным праздником Днем России. Это праздник, который для всех нас очень много значит, и для всех учащихся и студентов Высшей школы музыки, и для участников нашего государственного ансамбля скрипачей. Поэтому от имени Национальной библиотеки Республики Саха и от нашего государственного ансамбля хотим предложить вам концерт, небольшой концерт самой популярной музыки, произведений из нашего репертуара. Начнем мы наш концерт по Сакалии Георга Фридриха Генделя, немецкого композитора, жившего в XVIII веке.
Иоганнес Брамс. Венгерский танец номер 5. Необычайно популярным был кинофильм в свое время «Цирк» с Любовью Орловой в главной роли. Музыку к этому кинофильму написал Исаак Дунаевский, советский композитор. Сейчас вы услышите «Лунный вальс» из музыки к этому кинофильму.
не менее популярным, чем кинофильм «Цирк», был в свое время кинофильм «Овод», музыку которому написал выдающийся советский российский композитор Дмитрий Шостакович. Послушайте, пожалуйста, романс из этого кинофильма. Имя Иоганн Штраус говорит о всем. Это популярнейший в свое время и не менее популярный композитор, австрийский композитор, живший в XIX веке во всем мире. У него большое разнообразие произведений, и в том числе полька. И вот у него и в нашем репертуаре несколько его полек. Все очень веселые, жизнерадостные, захватывающие. И сейчас вы услышите совершенно оригинальную польку, которая исполняется пиццикато, то есть пальчиком без смычка.
старшего и среднего поколения, можно сказать, до более знакомо произведение японского композитора Миягава, которое звучало в конце 20 века. Это «Летние каникулы» или «Каникулы любви». Наш аранжировщик Валерий Ермошкин аранжировал эту мелодию для нашего ансамбля. У нас не проходит, у нашего коллектива не проходит ни один концерт, если мы не исполним минимум одно произведение выдающегося аргентинского композитора Астора Пьяццолы. У нас очень большой набор его произведений в аранжировке Валерия Ермошкина, и времена года, и последние произведения, которые вот мы сейчас продолжаем новые набирать, уже 11 музыкальных произведений композиции Астора Пьяццолы. Сейчас вы слышите из времен года его
Дорогие слушатели наши, зрители, вы знаете, что в этом году ансамбль отмечает 15-летие присвоения статуса государственному нашему коллективу. И в честь этого мы непростое время, непростой год организовали цикл концертов под названием «Золотая коллекция», состоящий из 15 концертов. 14-й концерт у нас состоится 25-го, и мы его назвали «Супершоу популярных произведений, популярной музыки». Все самое популярное из нашего богатейшего репертуара в 150 музыкальных композиций вы услышите, если придете на наш концерт в театр эстрады. Это бывший клуб «Европа». 15-й концерт уже состоится в начале следующего сезона. У нас весь год юбилейный. И мы его продолжим, конечно, очень богатыми гастролями, участием в международном культурном форуме в Санкт-Петербурге, где нас ежегодно приглашают с сольными концертами на это крупнейшее мировое культурное мероприятие. И будем рады вас видеть на наших концертах и слушать новую программу. А на следующий год, в честь юбилея республики, у нас еще богаче программа, и там у нас будут уже абонементные концерты, посвященные столетию образования Республики Саха-Якутия. В завершение нашего небольшого концерта вы прослушаете произведение Алексея Шора. Алексей Шор, он родом из Одессы, сейчас он проживает в Соединенных Штатах Америки, и он нам подарил очень интересную композицию на популярную одесскую песню «Цыпленок жареный». Произведение называется «Chicken Tarantella».
К большому сожалению, мы не слышим ваши аплодисменты и овации на наше выступление, к чему мы очень привыкли, но онлайн не получается. Но тем не менее, комментарии к нашим выступлениям, один комментарий я хочу привести, который был на сайте библиотеки. Браво, брависсимо, усладили нашу душу своей музыкой. Спасибо большое. Слушали в больнице вместе с соседкой по палате. Это именно последнее, это нас тронуло. Это еще раз подчеркивает, что наша музыка имеет лечебные свойства. И поэтому на бис, как говорится, мы вам для вас исполним произведение Иоганна Штрауса «Полька без забот». Большое спасибо участницам ансамбля и большое спасибо вам, дорогие наши слушатели. До новых встреч. Еще раз с праздником Днем России.